Керри, оффлейн, мид, суппорт. Давным-давно 4 нации жили в гармонии. Но все изменилось, когда в миде разобрали роль. Лишь Флекс-герой, мастер всех ролей, мог его остановить. Но когда команда нуждалась в нем больше всего, он исчез. Дота — странная игра. Тут все может сработать, все может найти свое место. И у многих, даже самых однообразных, по мнению обывателей, героев, есть не один и не два стиля игры. Если вы давно следите за моими постами или просто натыкались на них ранее, то наверняка уже знаете, что я большой любитель нестандартных стилей игры. Ведь это не только весело, но и практично. Достаточно полностью изучить одного героя, чтобы иметь ответ на любую роль. Здесь не будет большого количества статистики. Вместо этого я поделюсь своим опытом, накопленным за годы игры, исследования трендов и работы с игроками. Заодно отмечу лучших флекс-героев, они же флекс-пики или гибкие пики, основываясь на статистике позиций на 6К плюс ММР патча 7.27D. Существует несколько главных причин, почему герой вообще может выступать на разных ролях. Во-первых, герой слишком сильный, в текущем мете его не хочется отдавать противнику, после чего герой совмещает на любую свободную позицию. Это не так часто встречается в пабах, но довольно популярно на профессиональной сцене. Большую роль тут играют конкретные аспекты, почему герой считается сломанным. Это может быть какая-то сильная в мете комбинация, а может быть конкретная способность героя. В редких случаях это может быть и не связано с метой напрямую. Оппонент любит играть условным Марсом и делает очень успешно, так почему бы не забрать его себе? В пабах этот аспект обычно находит отражение в ином виде. Когда на профессиональной сцене героя слишком часто забирает первым и смещает на любую оставшуюся роль, часто стать поддержкой, то и в пабах начинают играть им на той же позиции. Вторая причина – у героя может быть множество стилей игры, которые могут быть реализованы фокусом на разных скиллах и аспектах героя. Например, Энчантресс на позиции героя основы, как правило, собирается с фокусом на урон от импетус, а саппорт на приручных крипов и лечение. Кор Дарквиллу – урон Shadow Realm, быструю атаку, неуловимость и возможность эффективно фармить. Поддержка – обилие контроля по области. Аркварден, пожалуй, самый интересный пример. Он может быть как классическим гибридным кором, через Мидас, Мьёльнир и Спарки, так и агрессивным кором через физический урон. Акцент смещается на Magnetic Field, основными предметами становятся ПТ, бомб, барабаны, диффуза и дезолятор. Так и агрессивным гангером через магический урон. Акцент смещается на флакс, основными предметами становятся Бимдаггер, Дагон и Ethereal Blade. Полезный арк через Magnetic Field и Meteor Hammer, чаще всего сложный, либо и вовсе арк-поддержка через Magnetic Field, барабаны и Solar Crest. Очевидно, что только один из этих стилей является общепризнанным. Но если следить за разными игроками, спамящими героя на высоком рейтинге, и за профессионалами, можно заметить, что каждый из них имеет право на жизнь, в соответствующих условиях или в правильных руках. При этом разные стили могут отличаться настолько сильно, что их можно полноценно считать разными героями. Самым интересным фактором, пожалуй, становятся смежные роли, между которыми герои чаще всего переходят. Роли в доте на самом деле не фиксированы. Границы между ними давно уже успели размыться, так что они скорее являются спектром, нежели набором из четких 5 позиций. Отсюда уже можно сделать первый вывод. Чаще всего герой переходит между ближайшими позициями. Особенно заметно это между первой и второй, третьей и четвертой, а также между ролями суппортов. Самыми яркими примерами тут могут служить Miracle и Tombaman, которые частенько менялись линиями и даже характерными героями. Рамзес и Нуан, которые поступали аналогичным образом. Также хорошим примером может служить Зай, который часто переходит между третьей и четвертой позициями. Обычно обмены связаны с конкретными ситуациями в игре и драфтами, но чаще главная причина в поисках более комфортного старта, как на профессиональной сцене, так и в обычных пабах. Поэтому и увидеть мидера в качестве керри или наоборот, для которых начало может дать тон всей игры, в целом не редкость. Отдельно стоит поговорить про суппортов. Если пару лет назад граница между 4 и 5 позициями была сильно ощутима, то сейчас, с бесплатными вардами и значительно более дешевыми предметами поддержки, эта разница практически не ощущается. На 4 позицию чаще отправляются герои, склонные на переход в мид или на основные позиции в целом, в то время как на 5 позиции зачастую исключительно суппорты. При этом все равно, глядя лишь на показатели в рамках отдельно взятой игры, бывает сложно четко сказать, кто на практике был 4, а кто 5 позиции, потому как грань здесь уже далеко не такая очевидна, как простой саппорт на сложной линии 4 или покупал больше вардов, значит 5. Другой пример обмена линиями и ролями больше характерен для пабов, когда герои на основе на боковых линиях меняются местами. Обычно это также происходит в поисках более приятного матчапа на линии, но иногда это может стать и более привычным. Так, например, ВК, Урса и ЦК стали достаточно часто появляться в роли оффлейнеров, а БХ или Бристлбэк наоборот, очень популярные герои первой позиции для игроков на высоком рейтинге и соревновательной сцены. Наиболее это характерно, впрочем, для героев, которые достаточно сильны на линии и в середине игры и могут оказать прессинг на вражескую первую позицию. Но подобные метаморфозы могут приводить и к другим забавным ситуациям, когда герой,
зачастую сильные в мете, проходят путь от первой позиции до четвертой или даже пятой. В разное время и в разных патчах подобный путь успели пройти ВК, Свен, ЦК, Monkey King, Invoker или Никс. Иногда процесс может пойти в обратную сторону. Подобное происходило с Виспом и Snapfire, но такое случается реже и более чувствительно к любым изменениям в мете. Уникальной ролью в этом плане оказывается мид. Герои тут могут быть разнообразными и переходят со всех позиций. Главное тут возможность выиграть линию, так что героя нужно выбирать осторожно под матчап. Если с героями первой позиции ситуация уже понятна, и вопрос стоит лишь в удобном матчапе, то все не так однозначно с остальными. Классические оффлейнеры в большинстве своем способны не проиграть линию или хотя бы свести ее в ничью. Но помимо этого, эффективно фармить лес, могут усложнить жизнь противнику и хорошо себя чувствовать по ходу игры. Отличными примерами подобных переходов могут служить Кунка, Магнус или Акс. Так как большая часть героев поддержки и без того являются сильными лейнерами, для них главным толчком к такому переходу является какое-то изменение героя, позволяющее им лучше чувствовать себя в поздней игре. Хорошими примерами подобных переходов могут служить Dark Willow, которая была популярным выбором для мида после своего релиза, а потом еще после добавления ее аганима. Земелья, который с самого своего появления был популярным выбором на центр из-за своего отличного ганг-потенциала. Snapfire. После релиза героя ключевыми факторами стали хороший базовый урон, возможность быстро фармить лес и возможность выхода в позднюю игру за счет таланта для третьей способности на 20 уровне. А сейчас еще добавился и аганим. Dazzle. После изменения Poison Touch и добавления Bad Juju и изменения Guardian Greaves. Винтер Виверна. Сначала после введения аганима, повторно после получения возможности атаковать противников по действиям Winter's Curse. В целом же для героя на центре не так важен его кири потенциал. Большая часть актуальных героев на центре часто выступает скорее чем-то средним между кором и саппортом. Многие из подобных переходов не очень характерны для пабов. В них больше склонны оглядываться на мету соревновательных матчей и играть на верочку, так что и выбор героев, как правило, более консервативны. Зачастую такие тренды, будь то игра героем на новой позиции или новая сборка на антимага, легко заметить, наблюдая за тренировочными матчами команд и игроками на высоком уровне. Но очень нелегко, если смотреть на общую картину или даже на тренды игроков на 6000 и выше. Мой любимый пример подобной ситуации – стример Туби и Invoker Support. Туби – это игрок и стример на 7-8 тысячах ММР, который известен тем, что постоянно играет на традиционных хардкере и митерах, но берет их на 4-5 позицию. И делает это успешно, о чем можно судить из его рейтинга. So perfect! Из-за этого он часто подвергается нелестной критике со стороны своей команды, и когда он начал играть на инвокере саппорте, критики было не меньше, чем когда он брал тролля или антимага на 5-ю позицию. Тем не менее, чуть позднее такой стиль игры взяли на заметку другие игроки. Популярность инвокера саппорта была не более 10% в сравнении с остальными ролями на титанах, но картина полностью перевернулась, когда Ебтор использовал этот стиль игры в официальном матче. После этого доля инвокера саппорта подскочила до 76%, и даже сейчас остается в районе 12%. Подобным образом разворачивались истории для Ember Spirit и снайперов в качестве суппортов. Но какие герои являются общепризнанными флекс-пиками на данный момент? Кого можно взять на разные роли и переключаться между ними? Чтобы это оценить, я воспользовался обзорной таблицей позиций для патча 7.27D из своего отчета по рейтинговым матчам игроков с 6000 рейтинга и выше. Главным критерием для разделения стало наличие хотя бы 10% доли на какой-либо другой роли, помимо основной. Это не значит, что доля ниже 10% не имеет значения, наоборот, даже 2 или 3% является весомым поводом обратить на героя внимание. Но сейчас мы ищем лучших. В некоторых случаях я позволил себе включить героев, которые перешли эту границу, опираясь либо на опыт прошлых патчей, либо на наблюдение за тренировочными и соревновательными матчами команд. Герои поделены на 5 разрядов. 5-й разряд – 2 основные роли, но 1 стиль игры. 4-й разряд – 2 основные роли, но разные стили игры. 3-й разряд – более равное распределение между 2 ролями, либо 3 разных роли. 2-й разряд – более явное распределение между 3 ролями, либо 4 разных роли. И в 1-м разряде герои, появляющиеся на всех ролях. Также стоит отметить, что я не выделял винрейты. За парой исключений проценты побед на разных позициях для одного героя меняется лишь незначительно. И в целом частота побед в данном случае скорее является фактором лучшего понимания героя и его реализации на роли со стороны игроков. К тому же, при поиске универсально принятых игроками героев для разных позиций, процент побед имеет наименьшее значение. Последняя деталь, которую стоит отметить, статистика суппорта ролей не разделена из-за технических ограничений. Речь может быть как о 4-й, так и о 5-й позиции. Пометки о 5-й и 4-й позиции основаны по большей части на наблюдениях, но в целом саппорт роли настолько близки друг к другу, что их можно рассматривать как одну роль. На экране сейчас можно увидеть героев, которые попали в 5-й разряд. Именно тут как раз наблюдаются те самые переходы, о которых я говорил выше. Самыми частыми парами ролей оказываются легкая и центр, либо оффлейн суппорт. Выделяется, пожалуй, только 2 героя – Lone Druid и Dragon Knight. Druid традиционно часто ходит на сложную линию, но при этом стиль игры у него не меняется вовсе, вне зависимости от роли. Так что героя можно назвать на удивление стабильным. ДК же, как ни странно, ближе всех подошел к тому, что можно назвать 2 разными стилями игры. В 4-м разряде, когда стиль игры на 2 разных ролях начинает значительно отличаться,
можно заметить закономерность. Разделение обычно происходит между core-родью и support-родью. Выделяется в данном случае разве что Death Prophet, но исторически ее присутствие на сложной линии началось именно в качестве героя поддержки. Разница легко объясняется. Обычно эти герои выполняют несколько разных функций по игре, находясь на этих позициях, и в целом склонны менять как свою сборку, так и общий стиль игры, исходя из меньшего количества ресурсов. Самыми наглядными примерами тут могут выступать Лина, Мирана и Абаддон. В случае с первыми двумя общая сборка направлена на дешевые и эффективные предметы: Транквилы, Мека, Юл, урон способностей, как правило, Аганимы, ауры и выживаемость, в то время как альтернативный стиль игры предполагает урон с автоатак: МКБ, Дейдаус, Манта. В случае с Абаддоном разница не настолько большая, но все же ощутимая. Сборка для саппорта в принципе оказывается более дешевой, а игра строится вокруг выживания, лечения союзников и предоставления бафов команде. Сборка же для оффлейна предполагает значительно больше упор на урон с руки и командные ауры, и в целом предполагает выполнение роли танка. Также именно здесь начинают появляться значительно более разные в своем исполнении роли, основана на центральной линии и поддержка. Это едва ли совпадение. Многие характерные для мида герои в разное время были саппортами, либо же наоборот таковыми стали. И зачастую речь идет именно о четвертой позиции. Причиной тому может служить наличие у четверки потенциала для поздней игры и относительная жадность с одной стороны, а также сильные способности и условия вместе с другой. Это также дает понять, что при достаточной фантазии многие мидеры могут стать достойными саппортами, либо наоборот. В третьем разряде появляются многие герои, которые редко появляются на некоторых ролях в пабах, но часто мелькают на профессиональной сцене, в рейтинговых играх на очень высоком уровне или тренировочных матчах команд. Достаточно любопытным примером является Марс. Этот герой уже не так часто появляется в центре, а тренд-саппорт Марса еще не успел разогнаться, чтобы его можно было заметить в статистике. Но за последние полгода все больше игроков обращали внимание на этого героя именно в качестве поддержки, и на данный момент как минимум 4 коллектива тренируют стратегии с использованием Марса на 5-й позиции. Возможно, мы скоро увидим это и на турнирах, кто знает. В немного похожей ситуации находится Акварден. У него есть достаточно сильное распределение между легкой линией и мидом, и это один из немногих героев, у которых процент побед на разных ролях значительно отличается. 48% на боковых линиях и 54% на центральной. При этом некоторые команды и игроки в обычных пабах рассматривают его в качестве оффлейнера или спорта. Причин тому несколько. Во-первых, сильный ган-потенциал, во-вторых, сильная комбинация с барабанами и солар-крестом, а в-третьих, Magnetic Field. Но хоть внимание на этого героя на этих ролях обращают уже достаточно давно, особенно в Азии, он до сих пор остается нишевым пиком, который сложно реализовать. Enchantress довольно долгое время игралась в равной степени как оффлейнер и как саппорт-четверка, но с последнего изменения героя положение дел изменилось. Сегодня она играется практически исключительно в качестве героя поддержки, хотя стиль игры на 4 и 5 позициях отличается, и популярность для остальных ролей сильно упала. Для других героев разделение по нескольким ролям в целом не является каким-то большим секретом, но с ростом уровня игры и в командных играх их значительно чаще начинают использовать на более странных ролях. Обычно за этим есть какие-то конкретные причины. Например, для Дазла это сила на линии 1 на 1, а также возможность быстро фармить при наличии хорошего старта, и эффективность командных предметов в его руках. В случае с Луной на миде речь обычно заходит про сборку через магический урон, она же орбитальная пушка Луна. БХ и Тимбер в принципе являются достаточно сильными нишевыми керри, но требуют и соответствующего понимания игры для их реализации. Doom же в принципе всегда был популярным ответом на вражескую чену. И прежде чем продолжить, мне бы хотелось отметить несколько героев, которые в разное время брались на другие роли, но эти стили игры в итоге оказались забыты либо утратили свою популярность. Свен Суппорт был некоторое время популярен из-за изменения третьей способности героя, и после ее нерфа о нем снова забыли. Морфинг Суппорт, он же Станган Морфинг, стар как мир, и на моей памяти он никогда не набирал большой популярности, но всегда оставался актуальным. И в принципе оно не удивительно, кому не будет весело кидаться станами на 4 секунды. Стардар на легкой или на миде нельзя сказать, что полностью забыт. На высоком уровне игры его периодически можно встретить на этих ролях. Общая сборка и стиль игры при этом принципиально не меняются. Ластиллер оффлейн или суппорт был популярен около недели, когда Инфет начал давать бонус на здоровье союзникам, а Ганим начал улучшать рейдж. Ак-суппорт выбирается в 5% случаев и уже достаточно долгое время периодически мелькает в играх на высоком рейтинге. Кто знает, может скоро мы его увидим на профессиональной сцене? Скаймаг в прошлом популярный мидер, ныне же выбирается в 5% случаев, и то если сойдутся звезды. Аппарат в миде, примерно как Скаймаг, в далеком прошлом популярный мидер, ныне же более экзотический вариант. Популярность виспокора в пабах достаточно сильно утихла, и Анна, сделавшего героя популярным на этой позиции, уже давно не видно, но стиль игры все еще остается актуальным и используется бустерами на 8000 ММР. Shadow Demon в оффлейне никогда не был особо популярен, но просачивался на профессиональную сцену, особенно в исполнении Айса или Паши. Нага часто проходит через своеобразный цикл. Сначала она популярна в качестве героя основы, а потом в качестве героя поддержки. В последнее время в качестве суппорта или оффлейнера она практически не актуальна, но подобный стиль игры достаточно уникален сам по себе и достоин как минимум упоминания. Ну и Dark Willow, которая практически не появляется на какой-либо роли кроме суппорта, но так было не всегда. Также можно вспомнить и ряд других экзотических сборок. И саппорт тролля, и медового андерлорда, и медового шейкера,
и спектру саппорта, и саппорт Кнингза, и саппорт Бруду, но, пожалуй, если вспоминать всю экзотику, перечисления могут дотянуться до бесконечности. Во второй категории начинается мой самый любимый тип героев. Те, кого я называю паник-пиками. Отошел в магазин, вернулся и не знаешь, что выбрать? Играете в пати и до сих пор не разобрались, кто играть на какой роли? Всегда можно выбрать одного из этих героев. У них есть несколько разных стилей игры, они могут занимать разные позиции по игре, и из них можно выжить больше, если ты знаешь, что делаешь. Самый спорный — Веномансер. Хоть у него и есть достаточно явное разделение между оффлейном и саппортом, не до конца ясно, что же там с остальными королями. Ответ прост. Практически каждый патч многие команды активно ищут способ внедрить именно этого героя в свои драфты, переставляя его с позиции на позицию, тренируя в закрытых матчах разные стратегии Свена. Причина тому — он очень противный. Сам герой может быть и не сильным, но против него очень неприятно играть, особенно учитывая, как много информации он может дать команде и как легко он может заниматься осадой. В подобной ситуации находится Фурион и Пак. Стили игры у них примерно одинаковые на всех ролях, и берут их зачастую, как и Веномансера, из их противности. Эти двое очень эффективны при сплитпуше, изворотливы и при этом имеют достаточно большие показатели бейсовой атаки, что может сделать стадию лайнинга невыносимой. Также можно вспомнить и Вайпера, оказавшегося в этом списке по схожим причинам. Также его часто играют и на легкой линии, хотя это скорее обмен линиями, нежели полноценная другая роль. Сайленсер, как и Вайпер, способен пересобраться в достаточно сильного дополнительного кора для своей команды. Единственная деталь, на которую стоит обратить внимание, это приоритет на сложную линию вместо легкой. Это зачастую связано с обменными лайнами и агрессивной доминацией над оппонентом. Snapfire в данном списке немного выделяется на общем фоне. Это один из немногих героев, имеющих значительно разные проценты побед на разных позициях. 48% в качестве поддержки и 41-42% на остальных ролях. Сложно сказать, с чем это связано. Возможно, со слабостью самого героя, но я скорее склоняюсь к тому, что это лишь вопрос понимания стиля героя на других ролях. Тренд игры Snapfire на основных позициях задали Томпсон и Абет, имея при этом достаточно неплохой успех на этом герое в пабах. С другой стороны, их успех мог быть основан на факторе неожиданной силы стратегии через быстрый агоним. Самыми интересными в этом списке можно назвать, пожалуй, ЦК и Ликана. Оба героя достаточно сильные лейнеры, и оба из них редко появляются в рейтинговых пабах в качестве героев поддержки. Это не редкость для высокого уровня игры, скорее наоборот. Многие игроки все чаще обращают внимание на этих героев именно на 3 и 4 позициях. Причина тому — их агонимы, а также их общая полезность по игре, возможность легко выдерживать сложные условия на линии и играть агрессивно. Причем если в случае с ЦК еще можно вспомнить более старые патчи, в которых герои начали рассматривать в качестве спорта, то Ликан в этом плане новичок. Только с введением прошлой версии усиления от Скипетр герой начал набирать популярность на средних позициях. Ну а какие же герои оказались самыми популярными флекс-пиками? Кого можно взять практически на любую роль? Нетрудно заметить, что большая часть из них, как впрочем ряд героев из второго разряда, достаточно популярны среди бустеров. В глазах обывателей все эти герои в основном саппорты или мидеры, но за этим скрывается нечто большее. Всех этих героев отличает одно важное качество – универсальность. Каждый из этих героев обладает какой-то полезной для команды способностью, будь то надежный стан, аура, обзор, способность для файта или все это вместе взятое, потенциал для пуша, и для этого не обязательно бить с руки, и выживаемость, будь то хорошие статы, жир от способностей, способности на спасение от противника или даже банальная скорость передвижения. Это наглядно показывает, что керри не обязательно быть классическим, лишь шаг, пугна или визаж достаточно часто, будучи в мете, появляются на первой позиции в профессиональных играх и справляются со своей задачей, выживанием и разрушением строений достаточно хорошо. Сильнее всех на общем фоне выделяется, пожалуй, Венга, которая в этом патче не является востребованной для какой-либо из основных ролей, тем не менее, легенды о керри Венге ходят, кажется, с самого введения героя в игру. И в целом мало у кого остается сомнение, что да, он действительно может выступать в качестве керри или мидера. В случае с оффлейном же ситуация становится чуть интереснее. Именно такой стиль игры стал очень популярным после добавления контролируемой иллюзии после смерти героя. Таким образом, Венга, у которой и так всегда были достаточно хорошие способности и хорошие статы, вдруг стал потенциально сильным инициатором-танком, который может собрать предметы на ауры и не страшно умирать в файтах, продолжая приносить пользу команде за счет имеющихся сильных аур. Конечно, гибкость стратегии героев – понятие относительное, и зачастую разные стили игры можно увидеть даже в совершенно разных выборах предметов в рамках одной роли. При этом не стоит думать, что все остальные герои, которых я не назвал, не могут существовать на разных ролях, а любое отклонение стандарта обязательно проиграет вам игру. Ведь, как я уже говорил в самом начале, роли — это спектр, а Dota — достаточно странная игра, в которой может сработать все что угодно. Ну а на этом все. С вас подписаться на Twitter, ВК, Telegram и на канал на YouTube. А с меня продолжать делать контент.